Физкульт, привет! Меня зовут Лена Снегур, и я веду дневничок похудения для всех, кому это интересно. Сейчас будет комплекс для всех, у кого проблемы с большим лишним весом, с одышкой, с сердечной мышцей, с больными коленями. Ничего сложного. Делаем шаг вперед, отталкиваемся, колено к локтю. Шаг вперед, отталкиваемся, колено к локтю. Всего будет 10 упражнений. По 30 секунд, 3 круга. Держите животики в тонусе, подтяните их поглубже. И меняем ногу. Шагаем правой ногой, отталкиваемся, колено к локтю. Следующее упражнение. Шаг назад левой ногой. Отталкиваемся, поднимаем левую ногу. Руки за головой. Не прогибайтесь слишком сильно в пояснице. Меняем ногу. Шагаем назад правой, оттолкнулись, подняли. Следующее упражнение. Звездочка. Шагаем в сторону, приставляем ногу назад, руки в стороны. Приставляем в сторону. Шаг, приставка, в сторону. Шаг, приставка, в стороны. Ускоряемся. Руки в тонусе, ноги в тонусе. Переходим на левую ногу, шагаем правой. Чувствуете нагрузку на мышцы ног и ягодиц? Делаем шаг вперед левый, поднимаем заднюю ногу. Приставили обратно левую. Шаг вперед, подъем задней ноги. Шаг вперед, переносим теперь вес. Уже должна почувствоваться нагрузка на ноги и ягодицы. То же самое для второй ноги. Шаг вперед, правый, поднимаем левую, приставляем назад правую. Работаем с переносом веса. Следующее упражнение — канаты. Садимся в плие. Представляем себе, что у нас в руках канаты тяжелые, как в спортзале. И изо всех сил их трепаем. Садимся ниже в плие. Работаем, работаем, работаем. Руки в тонусе, не болтаются. И самое динамичное упражнение.
Отставили левую ногу и перепрыгиваем с левой на правой. Можно развести руки в сторону, чтобы добавить нагрузку на руки. Пусть небольшая, но все-таки пока 30 секунд вы их держите. Не забывайте, что лопатки должны быть вместе. Отлично. Шаг вперед. Отталкиваемся и колено к локтю. Работаем в темпе, но не падаем. Другая нога. Все упражнения очень простые, но идут они подряд, без перерывов, за счет чего у вас создается более-менее адекватная нагрузка. Отлично. Делаем шаг назад. Отталкиваемся, поднимаем ногу. Колено прямое. Шаг назад, оттолкнулись, подняли, приставили. Назад, оттолкнулись, подняли, приставили. Левая нога работает. Чувствуем ягодицу. Другая нога, правая. Поехали, шаг назад. Приставили. Шаг назад, оттолкнулись. Подъем ноги. И приставляем ногу обратно. Работаем в темпе, не расслабляемся. Упражнения хоть и простые. Вообще, чем проще упражнение, тем более интенсивно его можно делать. Шаг в сторону, назад, звездочка. В сторону, назад, звездочка. В сторону, назад, звездочка. Работаем. Добавляем темпа, добавляем. Стоим на правой ноге, работаем левой. Переходим на левую ногу, стоим на левой ноге, работаем правой. Руки при поднятии в тонусе. Можете поднимать прямые, если вам нравится. У меня мало места. Я поднимаю полусогнутые, чтобы ничего не снести. Делаем шаг вперед левой ногой, отталкиваемся правой, делаем подъем с правой ноги и возвращаемся назад левой. В темпе, быстрее. И меняем ногу. Шагаем вперед правой, поднимаем левую, возвращаемся. Дышим, животики втянуты. Канаты спине поглубже. И поехали. Копчик втянули в себя. Работаем, работаем, работаем. Разогреваем тело.
Прекрасно. Перепрыгиваем с одной ноги на другую. Ручки разведем в стороны, лопатки вместе. Работаем динамично. Животики в себя, таз в себя. Ничего не оттопыриваем. Голова ровно. И остался последний круг. Шаг вперед левой. Оттолкнулись. Колено к локтю. Это последний круг. Работаем динамично. Технику мы уже проработали за первые 2 круга. Меняем ногу. Шагаем правой, отталкиваемся. Колено к локтю. Отлично. Делаем шаг назад. Отталкиваемся, поднимаем заднюю ногу и переставляем ее обратно. И переставляем обратно. Шагнули, оттолкнулись, переставили обратно. Оттолкнулись, переставили обратно. Оттолкнулись и обратно. Другая нога. У меня это правая. Не забываем возвращаться в исходное положение. Хорошо. Стоим на правой ноге, руки в сторону, руки вместе шагаем в сторону, обратно и звездочка. Животики втяните в себя. Попу мы не оттопыриваем, хвостик никому не показываем. Это безопасность вашей поясницы. Другая нога. Поехали. Прекрасно. Шаг вперед. Переносим вес. Поднимаем заднюю ногу. Возвращаемся. Даже если вы очень-очень слабенький человек, эта тренировка поможет вам начать. Даже немножечко лучше, чем ничего. Начинать нужно, конечно же, с самого простого. Отлично. Канаты. Садимся в плие. И поехали. Изо всей силы телепаем канаты. Спину чуть-чуть округлите. Таз в себя. Плие
ноге чуть глубже. Даже если вы уже глубоко сидите, сядьте еще глубже, еще. Отлично. И перепрыгиваем. Руки в стороны. Молодцы. Тренировка окончена. Занимайтесь каждый день, занимайтесь с каждым днем больше, сильнее, лучше. Жмите лайки, жмите колокольчики, подписывайтесь на мой канал и будьте в курсе новых тренировок. Отличного вам дня!